У вас запчасти на разборке вот эти все, это сбитых машин? Нет, конкретно у нас абсолютно все машины целые. Так рынок устроен, что нам все-таки приходится конкурировать с теми, кто продает запчасти сбитых машин. Но клиента нужно обучать, сейчас этим как раз и займем. Нужно отличать страховые запчасти. Это те запчасти, которые страховые компании забирают сбитых автомобилей и потом просто развозят их по разборкам за копейки. Те же, в свою очередь, их восстанавливают и продают как целые. И, естественно, такие запчасти не могут стоить столько же, сколько оригинальная, целая, нетронутая, не восстановленная запчасть. Но клиенты это зачастую не понимают, иногда нарываются на страховые восстановленные запчасти, которые стоят дешевле, но по факту качеством сильно хуже. Если не хочешь быть обманутым при покупке запчастей, подпишись.